Раз, два, три. Левой. Левой. Раз, два, три. Раз, два, три. Не роби, не долго. Раз, два, хозяева. Раз. Погнали. Хозяева. Здрасте вам. Я прибыл к вам. Молодцы. За кого меня почитаете? За короля немецкого чи за султана турецкого? Отвечайте. За кого? За султана. Я не есть король немецкий и не султан турецкий. Я есть грозный царь Максимилиан. Сонцу брат, луне сват, усьому свету блискучая голова. Налей, во! На месте, шагом, марш! Левой, левой! Раз, два, три! На месте, стой! Раз, два, направо, во! Рыцарь мой, стань передо мной, я клюсь перед тобой. То не весело говорит, то не весело бежит. По колени в землю вобью, по уши в грязь уколочу. Вы имеете власть, я являюсь перед вами. Бери письмо и отнеси царю Максимилиану. Как выдал дорогие податки, а не выдаст податки, войной пойду. Далее. Во. Шагу. Марш. Лево. Лево. Раз, два, три. Раз, два, три. На месте. Стой. Раз, два. Направо. Фу, фу, что я бачу, что я чую. Цар Мамай потребует мне дорогие податки. Не побоюся ни огня, ни меча. Стану на воды воды кипять, стану на горы горы трощать. Не дам цару Мамаю ни солодкой морковки, ни соленых огурков. Прибыл, прибыл цар Задонский. А чего он прибыл, биться чи мириться? Ніяк не мириться, биться. Отмеряю поле 8 шагов, ударимся грудью в грудь. У кого грудь мощней, у того и меч вострей. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь! Чи не имеется ли в вашем царстве лекаря, как мог вылечить цара Мамая? Лекарь там находится, где земля с небом сходится. Одна нога тут, другая там. Я завтра на собачьице приеду к вам. Ты лекарь? Я лекарь гамбургский аптекарь. Ты можешь лечить? Могу. А как ты лечишь? Я лечу, как сам хочу. Болячки вырезаю, скулячки уставляю, мертвых воскрешаю, а живых у яму пхаю. И все? Не. Я шею все. Что у тебя болит? Голова. Коли болит голова, треба обрить до гола, намазать редькой и хай будет как барабан турецкий. А у тебя что болит? Пятки. Коли болят пятки, треба наварить мятки. 7 разов дубиной обвести, а потом хворому пляшку горелки поднести. У тебя что болит? Сердце. Коли болит сердце, треба намазать под носом перцем. А у тебя что болит? Селезенка. Коли болит селезенка, треба послать его до хорошей девчонки. Стой, а ты куда утекаешь? Чему тебе мои леки не подобаются? Не подобаются, але я уже зусим здоровый. Коли ты зусим здоровый, почастуем тогда его пирогом с-под коровы. Вы, ребята, здесь? Здесь! Огонь в Кремлях есть? Есть! Что там видать? Дом! Чий он? Господаров! Рады они нам? Рады! Як рады? Як добрым собрам! Налей! Во! Песни! Шагом! Марш! Посеяли беду на берегу, посеяли беду на берегу. Мою крупную рассадушку, мою крупную зеленую. Посохла ведь. Что дрова вам лето? Богато не хлеба. Не потекло еще. То годов живите, деток растите. Маете все доволи, а беды не коли. Не потекло ж наш, не побили. Молодцы. Молодцы. Все, спасибо. Дякую, что пускаете в хату.